Привет, девчонки! Сегодня я снимаю видео про всю мою косметику. И давайте сразу же приступим. Буду начинать по порядку, то есть как вот все стоит. Первое, это моя любимая тушь, без которой я вообще не могу каждый день. Это у меня от Кристиан Диор. Покупала я ее не помню где точно, но офигенная тушь. Она у меня уже наверное, в втором месте я и пользуюсь. То есть вот недавно я купила себе такую же. И, в принципе, длина от классно, классная. Мне очень нравится. Далее тени от L'Oreal Paris. Я их очень редко ими пользуюсь, так как они такие блестящие. Их смычу очень сложно. С лица потом блестки остаются. Но в целом я довольна. Следующее тени, которыми я пользуюсь каждый день. Вот у меня уже почти заканчиваются. Там такие бежевые тени. А этими вот двумя цветами я пользуюсь более редко. Так как они такие... Для меня яркие. Поэтому не пользуюсь ими часто. Далее тоже такая палетка теней. Вот так красиво она на вид выглядит, но внутри это просто ужас. Я не знаю, что с этими тенями, но лично у меня на них аллергия. Поэтому я думаю, кому-нибудь отдать, там что с подружек. Потому что мама ими пользовалась, говорит нормально. Не знаю. А вообще дизайн, оформление классное. Мне нравится. Переходим к таким маленьким мини-буржуа теням. Они такие же почти как серебристые, только, только такие. Вернее, как золотистые, только, только серебристые. Но этого цвета вообще почти не видно. Карандаши. Карандаши для губ от Classics. Очень прикольный. Ой. Сейчас попробую открыть и вам показать. Вот такой он какого-то серого цвета и еще один только коричневого от Ruby Rose и остался у меня такой один блеск, который мне очень нравится. Сейчас я вам покажу кисть. Кисть очень такая ну, обычная, как у всех блестков. Цвет такой, не знаю, видно, не видно, яркий. И последнее, что у меня осталось, моя последняя покупка, если успею снять видео. О них то расскажу. Очень э, классные духи, очень классно пахнут. Инканта близ. В очень красивом оформлении. Ну вот, в принципе, и все. Вся моя косметика. Спасибо за просмотр. Всем спасибо. Всем пока!